Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас незвичайний невеликий огляд з приводу э, ремонту японських тракторів. Багато хлопців питають, що робити потім, де запчастини шукати. Ну і багато таких питань. І люди сумніваються і думають, що якщо якась поломка, то це все. могила. Ну, Відповім вам так. с приводу двигунив японских полностью капитальный ремонт начиная через головки, клапанов, сальники клапанов прокладки, плоскости ГБЦ полностью плоскость блока, гильзовка блока поршня, кольца, вкладыши, шатун, корень сальники коленвала, все явно явно по поводу ходовой, та же самая история ну, сальники, подшипники, сальники оригинальные, кассетные, все в наличии, все делается, все ремонтируется. Вот к нам заехал трактор Mitsubishi MT250. Дуже непоганый тракторец. 80... 97 -го року, то есть 27 лет трактору. Ну, как, звичайно, клиенты э, при поломке кажут, трактор стоял, никто не працював, что-то поломалось. Ну, швидше всего э -э фреза то ли на камень, то ли на пенек попала у него, и ему обломала вал видбору мощности в коробке. Привез человек трактор, привез фрезу, фрезу разобрали. Была небольшая трещина э -э в боковом редукторе. Заварили. Заварили, поменяли сальники ну, нижний верхний подшипник сальники кассетные необычайные сальники с рынку ну цена питания невелика самое основное вот зараз у нас будет распаковочка так давайте что мы маем мы получили ну часть вот это был его старый вал вот тут ему обломало, хлопцы заварили, восстановили. Но мы идем дальше. Нам выточили абсолютно новый цементированный закаленный вал, который мы установим, и трактор обретет другую жизнь. По трактору. Дивиться, в каком стане В каком коробка, трактору 27 лет. Вот здесь этот вал стоял, его обломало, то есть будет заменены. Все почищено, помыто, поменяно масло, фильтра гидравличный, в тракторе поменен оригинальный сальник правый бортовой. Так, где, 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 сейчас, хвилиночку. Також будет поменянный оригинальный сальник, кассетный, на вал Трактор помоется, обслужится и поедет к своему хозяину. Потом, поэтому не бойтесь, придбаты японские трактора. Есть будиаки, запчастины, есть руки, есть люди, которые... придут прийдуть в порядок, обслужать, поміняють всі розходники, все, що вам потрібно, все зробимо, звертайтесь. рад был вас бачити. Подписывайтесь, чекаємо. Ну, не чекаємо, чекаємо за тракторами. Ну, якщо щось трапиться по ремонту, звертайтесь! Гарного дня!